Господа. Ну, и думали, да, не все в порядке с головой. Пойте там себе, ходите, а стены там крепкие, они не падут. Но израильский народ сделал по слову Божьему, и они ходили, прославляли Господа и стены баля. Так как это может быть? Потому что это может быть так по Слову Божьему, потому что так сказал Господь. Если Господь так скажет, то израильский народ приходит через море по суше. Слава Богу. И я хотел бы, чтобы мы так немножечко нам напомнить. Я знаю, что вы знаете, но пусть нам Господь поможет больше утвердиться то, что мы прославляем Господа, какие мы слова говорим Господу, что мы больше утвердились. Такое слово мы говорим «Аминь», да? Мы, когда помолились в зале «Аминь», когда брат проповедовал, тоже говорит «Аминь». И восторг наш, мы тоже. Так почему? Потому что это природа заложена в нас. И что же оно, это такая аббревиатура? Оно означает Бог, Царь, Верный. Когда мы говорим вот это Аминь, ну мы так сказали, Аминь себе, это, это Аминь, да? Пусть нас Господь поможет и утвердит. И когда мы еще это написано да. Когда мы отвечаем «Аминь», то мы подтверждаем, что всемогущий, и всемогущий Господь есть. Тоже это одно ну, из, видите, такое одно маленькое слово, но сколько глубокого смысла заложено. Вот сказал Бог израильскому народу, как можно победить врага без оружия, да? Ну как? Ну никак. На сегодняшний день мы сегодня знаем, мы и не только. И даже Христос говорил, что как можно завладеть домом, да, если не быть сильнее того, кто в доме. И когда мы, то есть, когда мы прославляем нашего Господа, когда мы подходим ближе и ближе в молитвах, в пениях, слушаем проповеди, ближе подходим к Господу, то Господь утверждается в нас. И что еще обозначение этого слова «Аминь»? Я уже говорил, что Он – Царь, Властелин, и что мы, Ему доверяем и уповаем на Него. Вот это такое маленькое слово, а сколько, за ним, а сколько это все на еврейском языке, оно означает, пусть нам Господь поможет, утвердит нас, укрепит нас, чтобы мы понимали, что тот, кто с нами, больше того, кто в этом мире, то есть... Это всякие, всякие такие положения, тяжелые священные обстоятельства. Но когда мы идем к Господу, потому что нас научил Иисус, Он говорил, будучи ходил по земле и учил, что мы должны будем молиться, поститься. И мы вот это все делаем. Вот сегодня мы тоже сделали по слову. Божьему, пришли на это место, собрались и прославляем имя Божье. И так казалось бы, ну это обыденная жизнь, христианина, я пришел на служение, побыл себе и пошел, ничего, стены не пали, все нормально, все, жизнь идет своим чередом. Но милости Господне вспоминаю, считай, все их до единого сердца благодаря. знаете, пока такие события не происходят какие-то вокруг нас, то все нормально. И вот у нас было воспоминание в пятницу, и брат Володя рассказывал такой случай. Мне он вот так понравился, как бы сказать. Я заметил, то есть, что взял себе как бы на заметку. Ну, я думаю, кто был, то тоже себе взяли что тот брат, который которого пришел на служение, его там столкнули в воду, да даже летом, это все равно тоже неудобство. Ты был бы мокрый, вот даже сейчас такая погода, сейчас не особо тепло, ну, будем говорить, не особо жарко, ты неудобство. Ощущал бы, да? ну и так, и шо, и шо. Ну, этот человек, человека в воду там сброс ушел это что, проблема? Нет, это не проблема, тонуть себе Но видел Бог, и вступился за этого брата. И тот человек утонул, который... Не тот, который э, пхнул, толкнул его в воду. То есть тот, который толкнул брата в воду, брат остался жив, здоров. Побыл в собрании, побыл, потому что тогда были длинные расстояния, надо было время потерять, то есть день, может быть, два. У ну, в кажд... в каждого было по-разному. И побыл брат вообще и услышали. И что самое в, этом, в этой истории? Что все село убоялось? Так это же ничего такого шоу. Что... Это в один того, там свечение обстоятельств, там несчастный случай, все. Вот так, объяснение. Вот такое сейчас у нас э, в этом нашем мире ушующее. Но есть Господь, который вступился. И мы знаем историю Иосифа. Да, я пока не читаю и так рассказываю. Мы знаем историю Иосифа. Ему тоже было нелегко. Даже очень нелегко. Побили собственные братья. Хотели даже убить некоторых из них. Ну так, такое равнодушие. Вообще. Но когда ему приснились сны, и он рассказал отцу, чтобы и мы были такие, как и Израиль. Иоанн. Отец все наблюдал и запомнил эти сыны. И потом уже, я думаю, когда он на этих царских хоромах уже был, вот, когда Израиль пришел к своему сыну. Это длительная разлука. Я понял, что... Ну, он не знал. Он, он, Эти все слова он слагал своим сердцем. И он понял, что Господь есть Бог, что Господь все устроял и Хоть, хотя его так и обманули, что, столько, что сказали, что Иосифа Дикий Зверь убил. И также хочу нам напомнить, напомнить слова, вот такие у нас в жизни, это обычная жизнь, есть страха, которые они человека, они угнетают, не дают ему жить. Я хотел бы, чтобы вы сегодня обратили внимание. Я буду читать... Смотрите, нам Иисус Христос принес освобождение, то есть полное освобождение. Но есть три страха, которые они допущают человека, христианина. Один из, э, один из этих страхов, это человек просто, обычный человек, он боится темноты. Вот, ну, надо где-то пойти, там, да, вечер, ночь. Мы включаем свет. Но я хотел бы, чтобы мы, так как мы верующие, веруем в Иисуса Христа, чтобы мы не боялись этого страха. Потому что Иисус Христос, Он победил и ад, и смерть, и все. Забрать ключи. Ну, казалось бы, ну где это все, ну кто, фильм кто-то снял? Нет, написано в Слове Божьем. И мы этому всему верим кто исследует, тот, тот знает. И я прочитаю этот псалом, чтобы для утверждения нашего, чтобы мы не боялись темноты, доверялись Господу. Это написано из 26-го псалма, с 1 по 4 стих. Господь свет мой и спасение мое. Кого мне бояться? Господь крепость жизни моей. Кого мне стыдиться? Если будет, будут наступать на меня злодеи, противники и враги мои, чтобы пожрать плоть мою, то они сами приткнутся и падут. Если ополчаться против меня полк, не умрится сердце мое, если восстанет на меня война, и тогда буду надеяться. Одного просил я у Господа Твоего и только ищу, чтобы пребывать мне в доме Господнем во все дни жизни моей, созерцать крепость Господню и посещать храм Его. Слава нашему Господу! Пусть Господь нас утвердит, укрепит эти, читать слова, что э, эти псалмы, Слово Божие, что Господь свет мой. Э, второй страх, про, о котором хотела хотелось мне говорить, это еда наша, да? Э, мы едим, и, о, я вдруг я что-то там съем. Но это не, в основном это те старые христиане, верующие, которые верят в Господа, они молятся перед едой. И они не боятся, но есть такое положение, что люди боятся съесть что-то, а вдруг я отравлюсь, а вдруг есть такое, бывают там на работе рассказывают, люди там не верующие, это говорят. Потому что они не убывают на Господа. А мы перед тем, как есть, мы молимся и просим благословения на еду. И Господь благословляет и очищает ее. И хочу прочитать подтверждение Это от Иоанна. Да, как это для будущих, да, да. Но он, кто живет сейчас на земле, и тут написаны такие слова. Много сухурим Иисус пред учениками своими и других чудес, о которых не написано в книге сей. Сие же написано, дабы мы уверовали, что Иисус есть Христос, Сын Божий, и веруя имели жизнь во имя Его. Пусть нам Господь поможет Утвердить нас себе, что когда мы просто помолились над едой, так и доверяться Господу, и верить в то, что действительно так Господь нам заповедовал, и мы молимся и получаем очищение еды. И так и было. Много свидетельств таких, что и вуза издевались над христианами, им всякую еду там э, давали, э, что-то там подсыпали, что-то там рассказывали братья, то они имели веру в Иисуса Христа, так как прочитал я, как апостол Иоанн написал, то, имея веру в Господа Иисуса, тебе не приключится ничего, потому что ты молишься, ты обращаешься к живому реальному Господу. И третье, такое самое большое, что э, смущает или то христианина, или э, любых людей, это боль с ада. Э, люди боятся ада, это ну. Для верующего человека это естественно. Но когда мы веруем в Иисуса Христа, нас Иисус освобождает от всего. Именем Иисуса. Не каким-то другим именем, еще каким-то человеком или женщиной какой-то, но именем Иисуса. И я хочу прочитать, что это восьмая глава из послания к Римлянам. Когда мы доверяемся Господу, то совершенная любовь пребывает в нас, и Господь нас держит в своей руке, в руке. А больше силы, чем Бог, нет. И с Его руки уже никто не сможет вырвать или похитить. И написаны такие слова, 8 глава с 1 стиха с басами Итак, итак, нет ныне никакого осуждения тем, которые во Христе Иисусе живут не по плоти, но а по духу. Потому что закон духа жизни во Христе Иисусе освободил меня от закона греха и смерти. Как закон, послабленный плотью, был бессилен, то Бог послал Сына Своего подобие плоти греховной, жертву за грех и усудил грех по плоти чтобы оправдание закона исполнилось в нас, живущих не по плоти, но по духу. Ибо живущие по плоти о плотском помышляют, а живущие по духу по духовному. Помышления плотские. Вот тут так и прямо написано, что может привести к аду. То есть помышления плотские. А помышления духовные, помышления плотские, суть смерть. А помышления духовные жизнь и мир. Слава нашему Господу. Потому что плотские помышления – суть вражда против Бога. Ибо закону Божию не покоряются, да и не могут. По, <coughs> по всему живущие по плоти, по плоти Богу угодить не могут. Но вы не по плоти живете, а по духу. А если только дух Божий живет в вас, если же дух Христ, если же то Духа Христова не имеет, тот и не Его. А если Христос вас, то тело мертво для греха, но Дух жив для праведности. Если же Дух того, кого воскресил из мертвых Иисуса, живет в вас, то воскресивший Христа из мертвых, он живет, оживит и ваши смертные тела Духом Своим, живущим в вас. Итак, братья, мы не должны плоти, чтобы жить по плоти. Ибо если живете по плоти, то умрете. А если духом умышляете дела плотские, то живы будете. Ибо, ибо, все водимые духом Божьим, суть сыны Божьей. Потому что вы не приняли духа рабства, чтобы опять жить в страхе, но приняли духа усыновления, которым вызывает Ава Отче. Сей самый Дух свидетельствует Духу нашему, что мы дети Божьи. А если дети, то и наследники, наследники Божьи, все наследники же Христу. Если только с Ним страдаем, чтобы с Ним и прославиться. Вот мы видим, как говорит Слово Божье, что если мы живем по Духу, если мы с Господом, и наш Наше все я с Господом, то что нам бояться того ада? Мы его не боимся, потому что мы с Господом. Пусть нас Господь укрепит и, и поможет. И еще прочитаю с 31 стиха. Это еще было 8 глава, 8 глава Римлянам. С 31 стиха. Что же сказать на этом? Если Бог за нас, кто против нас? Тот, который Сына Своего не пощадил, но предал Его за всех нас, как с нами и дарует нам и всего. Кто будет обвинять избранных Божьих? Бог оправдывает их. Бог за нас. Бог оправдывает нас за то, что мы вот так просто верим Богу. Вот так просто вышли сегодня наша молодежь поперек Господу. Помолились тут, служайте. Вот это все просто. Но есть люди, которые усложняют. А усложнения мы видим, как... откуда идут усложнения. Если живете по плоти, то умрете. Кто будет обвинять избранных Божьих? Бог оправдывает их. Кто услуждает? Христос Иисус умер, но Его скрест. И Он натестует Бога и ходатайствует за нас. Пусть Господь нас укрепит поможет нам. Мы живем на этой земле, мы просто люди. Мы не какие-то там. Просто люди можно нас обидеть. То есть можно, так как на примере этого брата толкнуть воду без проблем. И не только. Многое делает против христиан. Есть у нас и сестра, которая свидетельствовала, даже угрожали ей, прямо смертью и это близкие люди. Пусть нас Господь утвердит, укрепит, доверяться Ему и надеяться на Господа, и так как исполняет Слово Божие, так как здесь написано в Слове Божьем, и Господь благословит. А написано так, что даже если пойдет этим путем и неопытный, то он не заблудится, потому что Господь Иисус Христос будет вести его за Бог. Ему за все пусть будет слава и хвала Отцу и Сыну и